для нас и для Лас Пальмаса. Но нам будет посложнее, потому что Лас Пальмас к таким условиям уже вроде бы как привычен. Передача можно забивать 1-0. И это Луис Суарес забивает свой 25-й юбилейный гол в 25-м туре чемпионата Испании. Провал на правом фланге обороны у Лас Пальмаса. Отличная передача Жорди Альбы и... Безжалостно и беспощадно наказывает соперника Луис Суарес в таких моментах. Ну вот так вот начал встречу активно хозяйский клуб. Прессингом глаза по 8 копеек, как говорят некоторые коллеги. И в первой же серьезной атаке от Барселоны ну ладно, во второй серьезной атаке от Барселоны получил э, гол. Как же здорово вырезал Иньесту вот этой передачу на э, Жорди Альбану А тот уже простреливает вдоль ворота. Очень жалко Хави Вараса. Он летел здесь как мог к этому мячу. Но Суарес не мог отсюда промахнуться. Да, не успел гол. накрыть Иньесту, а вот непонятно чем-то Занимался занимался марокканец Набиль Альжар, который оказался на, прав... на месте правого защитника и просто глазами